На конкурс дети читают стихи Тегешкина Даша, 4 года, детский сад номер 53, Фиалка, поселка Биокомбината Московской области. Стихотворение Валентины Ланцетти «Не спится колючки». Снится сиене, сиеневый сон, снится малине, малиновый сон. Ебени, ебеневый сон снится, только колючки не спится. Колючку боится, что сон ей приснится. Колючек, колючек, как спится.